Всех приветствую, меня зовут Татьяна, я являюсь партнером компании Siberian Wellness или Сибирское здоровье. Сегодня я хочу вам рассказать, как быстро, просто и экономно избавиться от изнуряющего кашля. Сейчас снова ходит вирус, многие очень болеют, у нас коллеги на работе тоже болеют, пролечиваются, пропивают антибиотики и все равно приходят с кашлем. И мы точно так же болели этим гребаным ковидом, по-другому не могу его назвать. Кашель был до такой степени, что с утра раскашливались, муж аж падал на колени, чтобы раскашляться. Спать было совсем невозможно, спали полусидя, и многие, кто переболел ковидом, знают, что такое кашель. Болели мы им не раз, и вот после очередного раза я ходила, наверное, месяца полтора с этим остаточным кашлем, который вот здесь вот жить мне не давал, дышать не давал, не спать, ничего. Пока мне одна добрая женщина не подсказала один продукт нашей компании, посоветовала его пропить как следует. Это иммунобокс. Шикарная вещь, просто обалденная. Она мне посоветовала пропить по пакетику, там 30 саше, 30 пакетиков по 3 капсулы. Она мне посоветовала, у меня действительно было очень тяжелое дыхание. Там 30 пакетиков по 3 капсулы, я повторюсь. Она мне посоветовала пропить по пакетику 3 раза в день. Хотя бы неделю. Вообще он принимается для профилактики по пакетику в день. Я пропила неделю. Ну, думаю, наверное, начнет проходить, либо откашливаться, либо еще что-то. Нет, ребята, у меня просто он исчез. Вот у меня просто пропал кашель. Как будто его никогда и не было. А мучилась я, пока болела, кашляла, антибиотики пропила, кашляла, на работу вышла, кашляла. И что только я не принимала. Ничего не помогало. Пока не наткнулась вот на этот продукт. Обалденный, еще раз повторюсь. Здесь природные иммуностимуляторы, растительные антисептики и природный адаптоген. Обалденная штука, пишите, если есть вопрос. Сейчас он у нас всегда в аптечке, всегда. Тем более сейчас обещают нам еще какой-то вирус, еще какой-то ковид с новым штаммом. Так что, ребятки, иммунобокс и новамин продукции компании Siberian Wellness должен быть в каждой аптечке. У меня уже все коллеги на него подсели, и все мне благодарны. Так что если есть вопросы, кого-то заинтересовало, кому-то надоел кашель, или кому-то вы хотите рассказать, что существует вот такой шикарный продукт, задавайте вопросы, всегда рада помочь. И присоединяйтесь в наш женский клуб, где очень много информации, где вы, возможно, скорее всего, найдете решение от вашего какого-либо недуга. Все, всем пока-пока, будьте здоровы!